году площадка была гораздо больше, были даже сделаны специальные трибуны, которые позволили разместить огромное количество зрителей. Все могли насладиться в полной мере шоу, все увидеть своими глазами. В этом году Adrenaline Games вышли на новый уровень развития, был более масштабный скейт-парк. В этом году решили его разделить на две части, Это Street Skate Park и Air Skate Park для больших полетов. В этом году Адреналин Геймс посетила порядка 25-30 тысяч человек. Из года в год Адреналин Геймс становится все больше, все круче. И уже превратились в действительно мероприятие, в шоу такого международного масштаба. Большое спасибо Москву спорту и Федерации российского спидбординга за организацию данных соревнований, а также компании Чупа-Чупс за поддержку Адреналин Геймс 2011.